Всем доброе утро. Кариночка наводит красоту. Так, привет, моя любимка. А я, кстати, вчера Кариночка почти разобрала весь диван. Ну, можно сказать, разобрала. Это я тут наложила. Смотрите, сколько у нас стирки. Так, вот тут надо обувь найти, куда складывать. Я хочу поставить стирку. Но знаете, что нашла? Смотрите на эту гадость. Ой, сейчас фокус будет. Бе. Ой, противно. Фу, блядь. Ой, ужасно. Так, сейчас я уберу все с машинки, достану эту дрянь и поставлю ее на такую стирку, где просто с хлоркой туда кидану. Хлорочки, белизны или что-нибудь. Или что-нибудь. Вот. Вчера ничего не стала убирать. Кариночка доела мороженое, конечно. Никому не советую. Дрянь отменная. Монарх, пломбир. Сейчас одену перчатки, да пойду. Хочу поставить. Посмотрите, вообще работает ли эта машинка. Я кинула туда тряпочек несколько. И вот залила туда. Тут видите, какая чернота маленькая. А вот там что творится, видите? Я туда белизны налила. Сейчас попробуем поставить. Так, включаю розетку. Ну, не знаю, будет ли вообще что-либо работать. Тут есть супер 15, супер 30, смотрите. Пока не... О, смотрите. На 15 минут. Супер 15. Ох ты, я только дотронулась. Ого. Уже. Вот это интересно. Ну, посмотрим сейчас, что-нибудь у нас пойдет процесс. Ага, теперь сюда заливает. Хорошо, поглядим, отмоется эта чернота или нет. Если нет, тогда буду вручную отшоркивать ее. Смотрите, вроде стирает. 6 минут осталось, я ставила на 15. Дай бог. Это хорошо. Все, мы идем завтракать. Завтракать. Я включила там ноутбук. Время 9 утра. Доча, ничего я не забыла. Ничего вроде не забыла. У нас скромный завтрак. Масло сливочное, сыр не захотели. У Кариночки крем мед, а я просто с маслом хочу. Не знаю, сыр. Не, наверное, сыра не хочу. И этот батон. Он плохо режется. Это надо нож хороший. Какой-нибудь толстый. Этого мы отламываем. Ой, что-то сыра захотела. Сейчас пойду, наверное, несколько отрежу. Сыр я принесла. Благородный дуэт. Все, лапушка. Я потому что что-то сказала Али. Вот сырок. Ну, как я скажу, это новинка. Благородный дуэт. Тильзитер и Маасдам. Ну, нормально, не супер. Решилась все-таки сырка. Сейчас сделаю, нарежу. Не хочу брать эту. Что-то я сегодня не хочу. Кариночке к 10. Сейчас позавтракает, оденется, да пойдет. Так, Кариночка уже пришла со школы, а я все тут хожу-брожу. Любимка моя сидит. Что-то горлышко, говорит, болит. Голечко болит. Здесь что такое? Я думала, в церковь какую-нибудь сходим. Хочу посмотреть. Понедельник. Видите, какие уроки.
Вот. Короче, я там помыла машинку. Эта чернота, она не вымывается. Как бы я не мыла. Почему-то оно не туда и не сюда. Вот это черное, оно как въевшись, что ли. Я уже тут и хлоркой, и фейри, и чем только не терла. Открыла вот этот отсек, и там такая проволока, какая-то замка, что ли, или что-то, какая-то металлическая херня. Подложила, полилось все. Сейчас поставлю стирку, посмотрим. Не знаю только, что поставить, но сейчас что-нибудь поставим. Когда стирает, начинает что-то там звенеть. И я хотела вам дать послушать, что это звенит. Вот. Слышите? Какой-то вот такой звук. Странный. Странный звук. Хоть бы не сломалось. Ну-ка будет. Когда начинает крутиться барабан, начинается вот это дребезжание какое-то противное. Еще 47 минут будет стирать. Ну, где этот звук-то? Давайте. Может, в обратную сторону? Может, это барабан? Короче, не знаю, что это такое. Ну, давай. В обратную слушаем. Ну, сейчас. О, слышите? О, вот так вот. Ну, а я сижу, крашусь. Сижу, классусь. Пишу список, что надо, что у Кариночки горло. Я тут вытащила фурацилин, хлорофилипт. Надо водки купить сюда, налить, обрабатывать. Вот. Что-то для вилок, ложек посмотреть. Мой крем морковный любимый, так сказать. Все, сижу, крашусь и пишу список. Я поставила стирку темного. Светленькая у меня уже постиралась. Стирает хорошо. Белье такое простиранное, не липкое никакое. Ну, закусает моя золотая. Кариночки суши, которые мы вчера. А я захотела горячего супчика. Который мы вчера ели. А я супчик. Мои щи. Тут косточку погрызть, хлебушек подсушенный. Вот. И, как всегда, наше кинцо. Будем кушать. Что-то Кариночке горло все болит. Я думала, мы пойдем куда-нибудь. Но уже не знаю, может, и не пойдем. Всем приятного аппетита. Ну, и наш чаек. Халва, грибочки, чудо. Кариночки еще ионная конфетка. Чай с бергамотиком. Пошли в магазин. Хочу снять одно видео. Но оно будет отдельным видео. Не во влог. Я еще заправилась, ты меня не снимай. Вот. Есть такие видео. Бомж обеды, бомж ужины. Я хочу такое видео снять, мне так нравится. Хочу такое снять. Список я написала. Примерное меню. Ну, посмотрим, как там. Но плохо, что у нас в ленте нету крупного развеса. Вот это хреновастенько. А так, поглядим. Вот там список. Нам бы еще фикс прайс. Заворачивать с лентой только отдельно, потом идти. Смотрите, какой красивый вид. Ой, не передает красотень. А там какие горы, косогоры. И там красиво, и тут красиво, и везде красиво. Идем не спеша, гуляем. Погодка супер, конечно, обалденная, симпатичная, приятная.
У людей вон даже окна открыты. И мы открыли. Представляете, какое стекло. Какие стекла радужные. Ну, Там все оранжевое. ну, не знаю. Тут какая-то теплотрасса проходит. Что там пусто. И мы решили зайти в Плазму. Смотрите, автокофейня. Тут и Бургер Кинг, и КФС. Столица Арктики. Да, вон она, Мурманск. Да это просто смех. Столица Арктики. Вон дом вверх дном. Мойка. Хотим сходить в эту Плазму. Так что около нас еще не будем проходить под этими. Около нас еще и шикарный торговый центр большой. Вон какой огромный. Не около нас. Рядом. Не около нас. Ну не надо ехать на 10 автобусах, как Северная Нагорная. Минут 50 или час от вокзала трясешься. Что это в Аурмане? Шаурмани. А, в Шаурмане. Чува. Ну что W, а не Ш это. Либо мы перевернутая. Маурмани. Пойдем посмотрим, что это за маур. Может, сырная какая есть. Сейчас позырим. Что там есть за маур-шаур. Рыночка. Есть, смотри, сырная с курицей и со свининой. Не хочешь? Я не буду тоже. Гарниры, Врать тебя шашлык, прошу. шаурма, люля, напитки. До 10 работают. Там Мама какие-то... на ужин хочет шаурму. Вау! Я хотела бы. Но Кариночка не хочет, поэтому я бы сырную попробовать хотела. Как говорят кое-какие блогеры, а слюна потекла. Не буду говорить, что это за блогеры. Может, кто знает, напишите в комментариях. Ой, ну какие высоты тут. Тут все зеленое. Зеленое, оранжевое и красное. Вон какой лес, да, оранжевый. Ну, конечно, что там хорошего-то? Ветрики мне не нравятся. Ну как не нравится? Знак равно почти что, только там еще и крысятина. Хотя тут они тоже есть. Да везде они есть в городах. Тут тоже есть, тут же маленький. Ну так я и думаю, маленькие, но есть все равно. В Лохах-то они есть. В Лохах есть, так что ты? Вот там-то костяра. Смотрите. Ну-ка. Ой, как светло. Красиво. Тут мы не были ни разу. Пойдем в шоколадницу. Cozy Home. Хочешь что-то? Шоколадница. До 10. Есть. Пойдем, хочешь посмотреть? Моя доченька. Сходили мы, посмотрели. Шоколадница. Идем дальше. Ничего нам не приглянулось. Да мы только что ели. Ну так, зашли просто посмотреть. Что? Без понятия. Я не обратила внимания. Уютный дом. ДНС. Да, расстегивайся, раздевайся. ДНС большой, светлый, очень красивый. Мне нравится. Тебе нравится? Литуалька. О, сколько вон там и сенсей. Короче, мы везде поперли. Не буду, наверное, снимать, да? Что снимать? Все равно шопинг не будем делать. Тут плиточкой выложено. А вот там пионами. Ну нет, мне такие не русские не очень. А там все пионами. Так красиво выложено. Кариночка смотрит косметику. Мне, конечно, нужна пудра, но я не знаю. А где такое еще продается? Смотрите, какие ягодки. Такие ягодки, такие. Такие, вот такие красивые. Доченька все смотрит, ходит. Мама, не хочешь парфюм от Адидасика? Нет, точно не хочу.
Мне пудра бы надо, но что-то сегодня я на нее не очень настроена. Мне самую простецкую бы. Мы с Кариночкой покупаем дезики. Ну, смотрим, что еще. Есть, смотрите, такая ванна стоит посередине прям. Купайся сколько хочешь. Ой, какие тут мороженки смешные. Но мне такие мочалки не очень. У нас они есть. О, диванчик, губки, прелесть. Не хочешь сфоткаться? Красиво. Тут огромный литуаль, просто огроменный. Сколько белорусской косметики, да. Сейчас пойдем позырим. Вот куда я потом приду за шампунем и за гелем, когда у меня закончится. Я люблю белорусскую косметику. Кариночка тоже любит. Да, у меня еще есть. Вау, крутяк. Ну, я корейскую тоже очень люблю. Но корейская цена. А тут цена, особенно с переездом, нам сейчас вообще только и покупать. Сейчас сидеть и ничего не покупать надо. Стволовые клетки, елы-палы. Вот этот у меня, где у меня был, вот синий. Короче, много всего сейчас будем смотреть. Знаете, какой классный. Сейчас покажу, если он есть. Бальзам офигенный. Не могу найти, не вижу пока. Потом найду, покажу. Мы нашли, тут есть, оказывается, Магнит Экстра. Но что-то тут такие цены. Поэтому мы решили все-таки, наверное, в Ленту пойти. И там, я думаю, да, что-то тут мука дорогущая. Ну, не знаю, вообще у меня мука есть. Но так как мне ее надо покупать, что поделать? Для эксперимента. Да. Наглёшь. Сейчас пойдем дальше. Зачем я включала, я не помню уже. Что-то хотела сказать. Белорусский мне очень понравился. Придем туда, купим. Вот он, белорусская косметика. Что там только нету, шикардосик. Мы едем на 2-й этаж. Сейчас глянем, что там. Что-то я уже устала ходить, доча. Что делать-то? Нам сейчас в Ленту снимать классное видео. О, тут спортмастер. Детский мир, куртки-пуховики. Ой, да и тут еще целый огромный этаж. Пойдем направо. Все, и 3-го этажа уже нету. Ну, тут все новенькое такое, хорошенькое. Сейчас посмотрим, что тут есть. Все так блестит, такие потолки шикарные. Ой, тут что-то пустота. Я могучий. Буквоед. Я могучий. Я могучий, не могучий. Вон, буквоедик. Не буду оглядаться. Тут фудкорт. Волоски длинные. А, тут фудкорт и Баскин Робинс есть. Ой, большой, да? Какая там панорама на Ленту открывается. Интересно. Сабвейчики, КФС. Ага, вата, не вата. Еще и кинотеатр есть. Тут Галактика какой-то. Вон кинотеатр Галактика, мы и не знали. Супер! Ага, я хочу сырную шаурму. О, какой тут шикарный кинотеатр. 3000. Те же самые фильмы. И так прохладно тут, да? Сейчас посмотрим, что тут за фильмы. Вчера было. Мы уже вышли с плазмы. Дышим свежим воздухом. Тут моечка. Самообслуживание. И мы идем. Вот там сзади виднеется желто-оранжевая лента. Моют машины, какая-то голубая пена. Прикиньте, первый раз видела я. А, розы когда? Сегодня?
А я вообще видела только белую. А тут увидела, что еще, оказывается, тут вон сколько воды этой мыльной. Что еще и оранжевая. Прикольно. А там автомойка моет это уже машины. Не самообслуживание. Видите, как там красиво, видите? Красота! Лепота! Домой идем. Так красиво. Все Не будешь блестит. Снежане с бабой посылать? Нет, нет, Нет? нет. Смотрите. Вот тут помойка. Вон как раз нам вот туда вверх. Переть и переть. Ой, аж камера сбилась. Вот это я кашлянула. Какая красота. Ой, нету фокуса. Я хотела вам показать Эйфелеву башню. Ой. Вон она вдалеке. Видите, мы во Франции, оказывается. Не нажимай на саму. А я и не знала. Там снимите. Вау! Красотень. Лепотень. Очень красиво. Стоим, отдыхаем, потому что в горку поднимаемся. И я не то что устала, но я спрела до ужаса. Просто употела, я бы так сказала. Друзья мои, мы пришли с магазина. Я тут подсчитывала все. Кстати, яблоки нам неправильно тут подсчитали. Ну ладно. Все я наразвешивала. Сейчас все это в сторонку уберу. Все уберу, намою посуду. Пусть пока так. Мы купили вот дызики. Показывала я, нет? Кариночки Невея. Мне вот такая Невея, черная-белая. Купили фурацелин. Вот, а водку я сейчас залью сюда. Крапива, хмель у меня сыворотка. Сейчас залью водочку. Вот. Буду мыть посуду, а потом будем кушать. Я даже не знаю, сколько время, честно говоря. Мы же пообедали и ушли. Сейчас намою посудку. Дариночка хочет маму съесть. Я, наверное, все-таки рис, не жалко его выкидывать. Надо рис здесь так помыть эту кастрюлю из-под супа. Все. Щи закончились. Наконец-таки я их и ела. Карина один раз водичку попила и все. Я замочила на завтрашний мой бич или бомж, или как назвать, обед. Перловочку намыла, горох намыла и замочила. Вот, так что будет целый день у меня такой. Ну, посмотрите в отдельном видео. Все. А я занимаюсь домашними делами и потом ужин и спать. Посуда намыта. Все намыла. Конечно, наставлено. Не хватает. Надо мне вот что-то придумать для ложек. Вот этот ящичек. Сюда положу пакеты. Такое хозяйственное. И хватает, не хватает места. Ладно, что-нибудь придумаем. Так, бельишко развешено. Кинишка включена. О, да. У Кариночки, вот, как я и говорила, мама вкуснейшая. У меня рисик. Ну, жалко мне, надо доесть мне рисик. Еще там даже Тебе осталось. А что ты хочешь мне помогать? Мне ничего не надо. Кусать. Не, А мне ничего не тебе? надо мешать. Так что всем приятного Кусать. аппетита. И всем пока-пока. Спокойной ночи.